пространством бесконечным, живые в движении вещества, течением времени привечные, без лиц трех лицах божества. Дух всюду сущий и единый, кому нет места и причины, кого никто постичь не мог, кто все собою наполняет, объемлет, зиждет, сохраняет, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, сочесть пески лучи планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Не могут духи просвещенные от света твоего рожденные исследовать судеб твоих. Лишь мысль к тебе взнестись дерзает, в твоем величии исчезает, как вечности прошедший миг. Хаос, событность довремену, из бездн ты вечности возвал, а вечность, прежде век рожденную, в себе самом ты основал. Себя собой составляя, с собою из себя сияя, ты свет, откуда свет из тех, создавы все единым словом, в творении простираясь новым, ты был, ты есть, ты будешь век. Ты цепь существ себе вмещаешь, ее содержишь и живишь, конец началом сопрягаешь и смертью живот даришь. Как искры сыплются, стремятся, так солнце от тебя родятся, как мразный ясный день зимой пылинки иния сверкают, вратятся, зыблются, сияют, так звезды в безднах под тобой свет сил вожженных миллионы, в неизмеримости текут твои, они творят законы, лучи животворящие льют. Но огненны сии лампады, или рядных кристаллей громады, или волн золотых кипящий сон, или горящие эфиры, или вкупе все светящие миры, перед тобой, как ночь пред днем. Как капля в море опущенна, вся твердь перед тобой сия, но что мной зримая вселенна, и что перед тобою я? В воздушном океане онном мир умножам миллионам, стократ других миров, и то, когда дерзну сравнить с тобою, лишь будет точкою одною, а я перед тобой ничто, ничто, но ты во мне сияешь величеством твоих доброт, во мне себя изображаешь, как солнце в малой капле вод. Ничто, но жизнь я ощущаю, не сытым некаким летаю, всегда парением высоты. Тебя душа моя бычает, вникает, мыслит, рассуждает, я есть. Конечно, если ты, ты есть, природа чин вещает, гласит мое мне сердце, то меня мой разум уверяет, ты есть, и я уже ничто. Частица целая вселенной поставлен мниться мне в почтенной средине естества я той, где кончил тварит и телесных, где начал ты духов небесных, и цепь существ связал всех мной. Я связь миров повсюду сущих, я крайняя степень вещества, я средоточие живущих, черта начальна божества. Я телом в прахе истлеваю, умом громам повелеваю. Я царь, я раб, я червь, я
будучи я столь чудесен, отколе пришел, безвестен, а сам собой я быть не мог. Твое создание, создатель, твоей премудрости я тварь, источник жизни благодатель, душа души моей цари. Твоей-то правде нужно было, чтоб смертну бездну приходило мое бессмертно бытие, чтоб дух мой смертность облачился, и чтоб через смерть я возвратился, Отец, в бессмертие твое. Неизъясним и непостижный я знаю, что души моей воображение бессильны и тени начертать твоей. Но если словословить должно, то слабым смертным невозможно тебя ничем иным почтить, как им к тебе лишь возвышаться, безмерной разности теряться и благодарны слезы лить.